Так, диспозал заклинило. Вот сейчас я втыкаю в розетку. Видите, гудит. Вот. Он гудит, гудит, гудит. И потом выбивает. Вот тут есть такая кнопочка. Вот здесь вот. Кнопочка, когда мотор перегревается, кнопочка фьюз это выбивает. Вот почему так? Потому что тут внутри, видите, там что-то застряла, какая-то еда, или просто мотор заклинило. Вот в таких случаях мы пробуем оттуда что-то вытащить. Если ничего не получается, тогда мы просто меняем весь диспозал. Вот и все. Вот в данном случае мы то же самое сейчас сделаем, просто поменяем диспозал.